Всем привет! Вы смотрите Russian with Dasha. Это канал для тех, кто изучает русский как иностранный. Транскрипции и прямые эфиры вы найдете на Патреоне, а новости, фотографии из моей жизни и полезные ссылки в группе в Телеграме. Сегодня мы с вами будем разбирать мою новогоднюю елку. Это пихта Нордмана. Я ее заказала в питомнике в конце декабря. И вот она простояла уже больше 2 недель, и сейчас иголочки стали потихоньку осыпаться. Я решила, что пора разобрать елку и показать вам свои игрушки. И пока я буду убирать игрушки, я вам буду рассказывать о том, как мы провели начало января, чем мы занимались, и расскажу о планах своего проекта. Кстати, пока я не начала, очень важные новости. В феврале стартует новый поток разговорного клуба в формате дебатов. У нас будет 2 группы, и в каждой группе всего 6 мест, поэтому обязательно переходите по ссылке, чтобы забронировать для себя место. Это будет 4 урока дебатов по 80 минут. Мы будем обсуждать актуальные темы, придумывать аргументы. Вся информация по ссылке. Даже если вам не подходит этот график, все равно оставляйте заявку, чтобы я сообщила вам, когда стартует следующий поток, чтобы вы были в моей базе, чтобы я могла вас пригласить на уроки. Блин, Шейла, вредно смотреть на этот свет, поэтому, пожалуйста. Мне кажется, что она хочет на стул. Так, начало видео затягивается, извините меня. Мне нужно посадить мою кошку. Куда? Нет? Ну ладно, не хочешь? Может, все-таки хочешь, Шилочка? Шейла у нас обычно любит сидеть как царевна на троне. Я ее посадила. Все на своих местах. Мы начинаем. Первая игрушка, которую я сняла, это автобус. Близко сейчас показывать не буду, потому что она немного в пыли. Все игрушки в деталях вы увидите в конце этого видео. Кладу его сюда. Это фарфоровый автобус ленинградской фарфоровой мануфактуры. Вообще, елка у меня появилась неожиданно. Мы обычно наряжали елку из Икеа, маленькую, искусственную. Каждый год одно и то же в течение уже, наверное, 3 или 4 лет. Но в этом году мне захотелось праздника, и я решила заказать живую елку. Все игрушки, которые вы видите, я купила в один момент. Пришлось раскошелиться, пришлось потратиться, но я довольна, потому что все они очень качественно выполнены. Я думаю, прослужат мне много-много лет, и потом я их кому-нибудь подарю, если у нас будут дети. Достанутся детям, либо, не знаю, пожертвую на благотворительность. Вот это, наверное, моя любимая игрушка. Это девочка на коньках. И не знаю, мне она немного напоминает меня в детстве. Я уже рассказывала вам, что научилась кататься на коньках, когда мне было 6 лет. Конечно, я катаюсь только вперед-назад, никаких трюков делать не умею. В новом году мы тоже уже были на катке. Я ходила со своими бывшими коллегами. Еще у меня есть вот такая такса. Это все одна и та же фарфоровая мануфактура. Очень классная. Это такса в свитере и в шапочке Санта-Клауса. Мне интересно, Шилочка, это вредно. Отойди оттуда. Расскажите, пожалуйста, как вы отмечаете Новый год в своей стране? Потому что в России Рождество, как вы знаете, православные христиане отмечают 7 января, поэтому
Подарки мы дарим уже 31 декабря или 1 января, то есть в новогоднюю ночь или после нее. Саму новогоднюю ночь мы провели достаточно спокойно. Моя подруга пригласила нас в гости, к ней приезжала мама из Воронежа, из другого города. Мы живем в Петербурге, как вы знаете. И как-то она обмолвилась, когда приходила ко мне в гости, то есть как-то она поделилась, сказала, что на Новый год приедет мама и будет готовить традиционные салаты, холодец. Мой муж очень любит холодец. Я не фанат, но иногда могу съесть кусочек. Так вот, муж сказал: "О, а у нас холодца не будет". И Олеся, моя подруга, пригласила нас в гости. Можно сказать, что мы сами напросились. Ну, ничего. И мы приехали вечером 31 декабря, посидели пару часов, очень хорошо провели время с ее семьей. И потом в половину 12 мы уже были дома, чтобы спокойно встретить Новый год и лечь спать. Мы дома вообще ничего не готовили, только сходили утром в баню. Как всегда, мы очень любим по воскресеньям и в праздничные дни ходить в баню, чтобы быть чистенькими, обновить энергию, забыть про все плохое, что было, обнулиться, обновиться перед новым 2025 годом. И после бани мы занимались уборкой, ничего вообще не готовили, поэтому, когда мы приехали домой, у нас, кроме красной икры и 2 кусочков черного хлеба, ничего в холодильнике не было, поэтому мы открыли бутылку домашнего сидра, который делает мой муж, и налили по бокальчику, закусили бутербродом с икрой, чуть-чуть послушали музыку по телевизору и все, легли спать. Шейла, Муся, а ну-ка, не играйте здесь. Смотрите, это очень красивая машинка. По-моему, это "Жигули", и машинка везет елочку. Тоже кладу сюда. Вы, наверное, знаете, что у нас есть традиция загадывать желания под бой курантов. То есть, часы на башне Кремля бьют 12 раз, тем самым отмечая наступление Нового года. И в это время мы обычно должны загадать желание. Мы обычно сжигаем кусочек бумаги, на которой написано желание, бросаем в бокал с шампанским и выпиваем. Все это нужно сделать за 12 ударов курантов. Но я ничего не подготовила, поэтому просто подумала о чем то. Сейчас я даже не помню, что я уже загадала. Напишите в комментариях, есть ли в вашей стране такая традиция загадывать желание, пока наступает Новый год. Это мальчик в костюме зайчика. В такие костюмы наряжали советских детей. Мальчики всегда были зайчиками, девочки были белочками или снежинками. Я помню, что у меня были разные костюмы. У меня был костюм красной шапочки, был костюм цыганки. Не знаю, насколько это этично сейчас, но мне нравилась идея, что у меня будут длинные распущенные волосы, длинная юбка, такой стереотипный образ. Сейчас я бы, наверное, своего ребенка уже так не стала наряжать. Ну, не знаю. Напишите, что вы думаете об этом. У меня был также костюм королевы ночи. Это был очень крутой костюм. Я была в платье, и мы с папой сделали такой большой месяц, разбили несколько новогодних елочных игрушек и приклеили эти осколки к месяцу. И выглядело очень круто. Я помню, всем понравилось. Забавная игрушка "Конь в пальто". Я в своем эфире рассказывала, почему этот конь в пальто. Сейчас оставлю это тайной, вам рассказывать не буду.
Можете погуглить, посмотреть. Так, ну, на очереди очень классные игрушки, которые сделала мама Олеси. Она делает игрушки из ваты, и когда я увидела, я не смогла устоять и купила у нее этих бабок-ёжик. Баба-яга номер один с грибами. Она, кажется, очень веселая, идет из леса. Вот такие грибы очень классные. Мне нравится ее желтый берет. Видно, харизматичная женщина. Баба Яга — это персонаж русских сказок. Это бабушка, которая занимается колдовством. Она живет в лесу, в избушке на курьих ножках. И избушка все время повернута. То есть никто из тех, кто подходит к дому, не видит, где дверь. И чтобы увидеть, нужно сказать: «Избушка, повернись ко мне передом, а к лесу задом». И избушка поворачивается, и вы можете войти. Но Баба Яга — это не положительный персонаж, к сожалению. У этой Бабы Яги есть ступа, метла и котик. Очень классно, мне нравится ее платок на голове. Такая Баба Яга в стиле Пэрис Хилтон. Блондинка в розовой одежде. Кладем ее сюда. Это белочка, которую нам подарила сестра мужа. 1 января мы по традиции ездили в гости к родителям моего мужа. Там мама всегда готовит много салатов, какое-то жаркое или что-то запекает в духовке. Всегда очень вкусно, сытно, много еды. А 2 января мы поехали кататься на беговых лыжах в парк в городе Пушкин. Очень красивый аист, мне он очень нравится, великолепные цвета. Так, я же вроде решила не показывать игрушки сейчас, а показать их потом. Буду следовать своему плану. Таких игрушек у меня несколько. Я купила их у девушки на сайте Авито. Авито — это типа eBay. Здесь у меня еще один светлый аист и мишка. Троллейбус тоже из серии фарфоровой мануфактуры. Троллейбус очень красивый. У него даже есть номер. И такси — это, по-моему, Волга, кажется, или нет. Я не уверена, это какая-то старая модель машины, по-моему, Волга. Крейсер «Аврора». Вы его можете увидеть в Петербурге, если приедете. Мне просто понравился этот дизайн. Очень красивое изделие. Ищу еще игрушки с Авито. Нашла медведя. Что у меня тут еще было? Медведь. Где-то была лама. А еще был дракон, медведь, дракон, и внизу была лама. Это игрушки из эпоксидной смолы. Очень красивые. В конце все в деталях покажу. У меня, кстати, уже урок через, по-моему, минут 40. Мне надо успеть пообедать, а я заговорилась. Кстати, вот эту цветную гирлянду я купила с рук на Авито за 300 рублей. Это советская гирлянда фонарики. У меня такая была в детстве, и, по-моему, у моих родителей она до сих пор лежит. От нее веет теплом, уютом, радостью, какой-то детской беззаботностью. Сейчас покажу. Вот так она выглядит в темноте. Очень красивая. Мне нравится, что от нее исходит теплый свет. И вообще мы с мужем не хотели разбирать елку, но она уже осыпается, поэтому просто придется это сделать. Я, наверное, повешу гирлянду куда-нибудь в другое место, просто чтобы она радовала глаз. Так, включаю обратно свет. Еще у меня есть вот такой классный, ох, уже какой пыльный, тигр в свитере.
Мне он очень нравится, он очень милый. Так, тигр в свитере идет к собачке. Еще здесь висят 2 голубя. Это тоже с Авито. Мне захотелось чего-то доброго на елку, и девушка, которая их создала, предложила написать какие-нибудь пожелания, какие-нибудь добрые слова. И вот один голубь несет облачко со словом «любовь», а второй голубь несет облачко со словом «свобода». Гирлянда из Икеи погасла. Ой, да что ж такое? Наверное, ну да, у нее села батарейка. У меня здесь еще есть вот такие классные Дедушка Мороз и Снегурочка, тоже очень симпатичные. Их нам подарила мама моего мужа. У Снегурочки в руке снежок, то есть она слепила снежок, чтобы бросить его, играть в снежки, то есть кидать вот такие шарики из снега. И Дед Мороз. Но видно, что это так же, как и фигуристка и зайчик — это переодетые дети. Фарфора больше, кажется, у нас не осталось. На елочке, кто знает, как их зовут, тоже купила на Авито. Очень мне они нравятся. Не стала покупать девочку с монобровью, потому что в детстве, когда я читала «Мумий-тролля», меня почему-то всегда эта девочка раздражала. Поэтому я не стала ее покупать. А где еще остальные герои? Было еще 2 героя. А вот они висят внизу тоже. Кто знает, как их зовут, напишите, пожалуйста. Будет очень интересно, читали ли вы в детстве книгу о Мумитроле. Кстати, я очень переживала, что Муся может перевернуть елку или разбить игрушки, но на самом деле мои коты часто бегают из туалета в комнаты, как сумасшедшие. Но, слава богу, игрушки они не задевали, елку не перевернули, поэтому ничего не разбилось. Январские праздники в России длились до 8 числа, то есть все отдыхали, пошли на работу 9 января. И мы достаточно активно провели эти январские выходные. Мы ездили, как я уже сказала, кататься на лыжах. А, Я также каталась на коньках, ходила в бассейн. Что еще делала? Еще мы ходили на оперу, слушали оперу Стравинского, который называется «Соловей» в Мариинском театре. Есть несколько сценариев, как можно провести январский. Первый вариант — это всю неделю есть салаты, лежать на диване, отдыхать, смотреть телевизор. Отлично, если у вас был очень напряженный год. Второй вариант — ездить в гости. Мы, например, были у родителей, были в гостях у друзей Никиты, ездили также к моим друзьям, мы пели в караоке у них дома. Третий вариант — это активно заниматься спортом, чтобы выработать привычку ходить в спортзал и в бассейн. И четвертый вариант — многие ходят или на выставки, или ездят на природу, или на ярмарки. Вот выбирайте сценарий, какой хотите. Обычно так. Ну еще пятый вариант, если есть деньги и заранее купил билеты, можно поехать куда-нибудь отдыхать в Таиланд или во Вьетнам, но у нас, к сожалению, не было таких планов. Кажется, все. Я, кажется, сняла все игрушки. Здесь у меня еще есть... Да? Все сняла? Здесь у меня еще есть такая красивая гирлянда, которую я сделала своими руками. Большое спасибо девушке, у которой я купила
вот этих зверей из эпоксидной смолы. Именно она вложила в каждую упаковку открытку. И эти открытки, сейчас я их сниму. Эти открытки напоминают мне открытки также из моего детства. Я их повесила на веревочку и сделала из них вот такую гирлянду. В советское время такими гирляндами украшали потолки на праздниках, на детских елках. То есть елка это не только дерево, новогоднее дерево, но елка также это праздник для детей в детском саду или в школе, когда устраивается вечеринка, приходит Дед Мороз, все танцуют, поют, радуют Деда Мороза своими выступлениями. У меня сегодня еще 2 урока, прямой эфир. Кстати, да, на прямом эфире мы будем читать Достоевского. Если хотите присоединиться к моим прямым эфирам, можете стать моим патроном. Это не только поможет мне покупать новую технику и оплачивать подписки и другие сервисы, которые я использую для своей работы, но также это большой подарок для меня. Это значит, что мою работу ценят. И сейчас вам покажу все игрушки поближе, но, к сожалению, на диване у меня кошачья шерсть, поэтому, пожалуйста, не обращайте внимания. Вот я сейчас вам покажу, как выглядит стойка, на которой вот так выглядит стойка, на которой я снимала, на которой стояла камера на вот этой высоте. Ой, надо было включить гирлянду, наверное. И вот все игрушки. Такса, очень красивая. Девочка-фигуристка в серой шапке и белом пальто. У нее белые коньки. Дальше у меня автобус. Смотрите, какие двери. Это старый тип дверей. Ленинград. Дальше машинка, которая везет елку. Мне она очень нравится. А, вот здесь еще смотрите, как красиво прорисованы детали. Мальчик в костюме зайчика с морковкой и хвостиком. Очень милый. Муся, не прыгай сюда. Нельзя. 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 Нет? Ах ты, поросенок. Нельзя, не трогай ничего. Не трогай. Ты хочешь? Давай, проходи куда-нибудь. Давай, тык-тык-тык-тык-тык. Все, не трогай ничего. Так, где мы остановились? Вот у меня троллейбус. Очень красивый цвет. Это все одна и та же фабрика. Я ссылки оставлю в описании. Такси. По-моему, это Волга. Дальше Аврора. Крейсер Аврора. Исторический крейсер. Так, где еще фарфор? Вот. Добрый тигр в свитере. Это конь в пальто, тоже такой веселый, забавный. Так, все, да, фарфор весь показала. Баба Яга, работа мамы моей подруги. Она, кстати, продает свои изделия, свои игрушки. Ссылку тоже попрошу, оставлю. Ой, Баба Яга в желтом берете с мухоморами. Смотрите, какая классная. На ногах у нее валенки. Так, ну это вы видели уже, да? И давайте посмотрим коллекция мумитролей. Кто знает, как кого зовут, пишите обязательно. Очень мне нравится. Ссылку тоже оставлю. Здесь очень крутые животные. Это медведь, это дракон. Все ручной работы. Очень красивые. Еще один медведь невероятно красивый, с лесными какими-то детальками. Мусечка, нет,
Котенок? Нет. Я ее до сих пор называю котенком, хотя ей уже 1,5 года, и она уже как большой енот. Так, не надо ничего есть, пожалуйста. Вот какая лама крутая. Мне очень нравится. Очень круто сделано. Так, это аист. Аист номер 2. Шикарно. Мгм. Так, теперь у нас вот девочка в костюме Снегурочки. Снегурочка — это внучка Деда Мороза, которая помогает ему дарить подарки. Эй, не трогай. Дед Мороз, такой ребенок в костюмчике. Классный. Так, вот у нас эти шикарные голуби. Усика, не трогай, пожалуйста, котик. Не трогай, пожалуйста. Все, да, все показала вам. Кажется, да. Ну и самый главный мой подарочек, самый главный мой. Ну ладно, не самый главный. Вот у нас Сёмик есть, да, Сёмочка, сладкий мальчик. И Шилечку. Шейла у нас постоянно выглядит, как будто она чем-то недовольна. Да, моя красавица. Ребята, спасибо вам, что досмотрели это видео почти до конца. У меня еще одно напоминание. Не забывайте, что скоро дебаты. Обязательно оставляйте свои заявки, чтобы я вам потом смогла написать, даже если сейчас вы вступить в февральскую группу не сможете. Может быть, вы захотите стать участником весенней или летней группы. И сейчас я побегу обедать, потому что в 5 часов у меня урок. И увидимся с вами в следующем видео. Не забывайте подписываться. Я всегда очень рада комментариям. Напишите, какая игрушка вам больше всего понравилась, ставили ли вы елку и какого числа вы убираете елку. Однажды, когда я жила с родителями, мы купили живую елку, и она так хорошо стояла, она вообще не осыпалась, что мы решили ее оставить, пока стоит. И когда к нам в гости пришли друзья 8 марта, все были в шоке, что у нас до сих пор стояла елка. Но 9 марта мы ее убрали, потому что поняли, что да, наверное, все таки уже весна, уже пора убирать. Я люблю ощущение праздника, мне это всегда приятно, мне это нравится. И спасибо вам большое за то, что вы были со мной в 2024 году и ранее. Мне очень радостно знать, что меня до сих пор смотрят, и мои видео вам интересны. Поэтому также еще одна просьба. Напишите, пожалуйста, какие видео 2024 года вам понравились и что вы бы хотели посмотреть в этом году. Я всегда рада предложениям. Конечно, не всегда получается вовремя все реализовать, но буду стараться. Ой-ой-ой, Шейлочка, ой-ой-ой, все нормально. Спасибо и увидимся. Всем пока-пока, хорошего настроения.